Ну все, за такие картошка-кексы меня точно все расцелуют, и даже Лукашенко. Картофан в водичку и после закипания 5 минут. А пока бекончик жарь, пока не пожаришь. Картошку натирай, а бекон нарезай. Добавляй столовую ложку оливкового масла и муки. Посоли, почесночи, зеленушки добавь по вкусу и сырка сверху бахни. Все хорошенько перемешай и накладывай нашу картофельную смесь в кексоформу. Отправляй позагорать минут на 25, сметанкой смажь и поедай. Ну, я жду. Целуйте.